Всем привет, с вами снова Лёша. В сегодняшнем видео давайте рассмотрим вот такой пульт от компании Soundcraft. Soundcraft Signature 12MTK. Итак, поехали! Сейчас немного о комплекте поставки. В коробочке мы находим саму консоль, проводочек питания для нее, необходимую документацию, инструкции, а также несколько бесплатных плюшек, вроде того же Ableton Live Lite 9. Ключик дан сзади, его вам мы не покажем. А также несколько бесплатных плагинов от Lexicon, которые можно скачать с официального сайта при покупке вот этой консоли. Теперь давайте рассмотрим пульт поближе. Сейчас давайте глянем на всю консоль в целом. Всего здесь имеется 12 входных каналов, 6 монолинеек и 2 таких стереолинейки, которые еще являются и монолинейками. То есть сюда можно воткнуть какие-то инструментальные штуки линейные, а также можно воткнуть микрофон, и они будут работать как монолинейки. Еще есть один вот такой стереоканал. Сейчас он работает в режиме USB плейбека, и, в принципе, его для этого сюда и вставили. То есть это канал для плейбеков. Здесь входные разъемы выполнены на RCA, и сюда можно заводить различную музыку с ноутбука, с плееров, а также делать плейбек с компьютера. Кстати, у нас сейчас запись ведется со встроенного аудиоинтерфейса. Я предлагаю вам посмотреть на входные линейки поближе, и начнем давайте с монолинейки. Первые 6 входных каналов оборудованы XLR, а также джеком для линейных подключений. Вот тут уже вскрывается первая фишечка. Это вот такие вот кнопочки. Это лимитеры за авторством компании DBX. Собственно, все пульты вот этой серии, они оборудованы такими вещичками. Далее идет преамп микрофонный. Он также здесь особенный, за авторством компании Ghost. Далее идут кнопки управления. Это low-cut, срез низких частот, а также return, USB return для подачи звука с компьютера, если вы пользуетесь встроенным USB интерфейсом. USB return продублирован на всех каналах, поэтому можно использовать сразу все или несколько каналов в качестве возврата для сигнала. Ну, довольно интересно. Идем далее. Далее у нас дан такой трехполосный эквалайзер. Эквалайзер, кстати, фирмы Subfire. Вот. Давайте покрутим, повертим, повертим. Это высокий мы крутим, вертим. Средненький крутим, вертим, крутим. Кстати, вот средние частоты оборудованы не только усилением, но и выбором частоты. Давайте, допустим, навалим и покрутим выбор частоты. Слышите, да? Вот. Довольно интересно, и можно выбрать именно ту частоту, которая вам нужна. Ну и низкий. Навалим, навалили, убрали, полностью срезали, вернули обратно. Вот. Ниже у нас расположены aux-посылы, всего их 3, и третий у нас отведен для встроенного блока эффектов. Далее панорамка, крутим в одну сторону, покрутили, поговорили, крутим в другую сторону, покрутили, поговорили, крутим на центр панорамку. Вот, она здесь работает, ничего себе. Далее следует кнопочка Mute. Ее нажимать не буду, потому что у нас запись идет с этого канала. Вот. Различные маршрутизации, посылы на мастер, на выход группы, а также PFL — это индикация, ну и выходное усиление. Что касается оставшихся каналов, то здесь изменения минимальные. На 3-4 канале исчезли лимитеры, на 5-6 канале появляются такие вот переключатели Hi-Z для подключения инструментов, высокоомных различных подключений. Следующие каналы — это у нас стереолинейки. Тут вообще нет никаких переключателей, а есть 2 разъема на джек для подключения стерео. И последняя линеечка. Тут, как я уже говорил, RCA, а также исчез low-cut, а также исчез выбор частоты для усиления средних частот. Вот. Теперь тут просто такой трехполосный параметрический эквалайзер.
А также 11-12 канал подарил нам вот такую кнопочку рядом с оксами. Нажав на нее, мы можем изменить путь прохождения сигнала. От входных линеек идем к выходам. Здесь это мастера на XLR, а также выходы групп на джеках. Подключение футсвитча для управления процессором эффектов, aux-посылы, выход под ушки, в которые я сейчас все это слышу. Чуть ниже усиление для тех самых ушей, фантомка плюс 48 вольт, потому что мы сейчас пишем на конденсаторный микрофон SE-T2, и она у нас включена, как вы можете заметить. Индикатор питания здесь же такой зелененький горит. Еще есть вот такой разъем USB. Сюда можно подключать различные телефоны, планшеты, также специальные USB-лампочки, чтобы осветить божественным светом LED-лампы ваш пульт. Вот, довольно удобно. Ну и чуть ниже дан процессор эффектов, который мы обязательно с вами послушаем. Но не сейчас. Далее идет у нас блок с оксами. Здесь дано усиление на посылы первого и второго. Третьего нет, потому что усиление третьего у нас вот здесь, на FX, на вот этой шине. Кстати, здесь по кнопкам и по панорамке тут все абсолютно то же самое, что и на входных линейках. Вот, здесь дано также усиление постфейдера. Здесь можно выбрать, как пойдет это усиление пост или префейдер, а также задать индикацию, чтобы она выводилась к вам вот сюда. Далее идет блок с выходным усилением. Здесь также есть усиление групп. Как я уже говорил, на всех монолинейках, даже на линейке с FX есть посыл на группы. Можно создавать дополнительные выхода, независимые от мастера. Здесь есть управление группами. Это объединение двух групп в моно, посылы на мастер для групп, ну и усиление мастера с вот такой вот кнопочкой для переопределения плейбека USB. Я ее не буду сейчас нажимать, потому что если я ее сейчас нажму, запись прекратится. Она загорается красненьким, просто поверьте мне. Наш сегодняшний пульт имеет встроенный аудиоинтерфейс. Да-да, я знаю, этим сейчас никого не удивишь, но на борту вот этой малышки есть не двух, не трех, не четырех, не пятиканальный, а целый 12-канальный аудиоинтерфейс. Да-да, все верно. Этот пульт позволит вам, заметьте, поканально писать все сигналы с каждой входной линейки, а также делать плейбэк с компьютера независимо на 12 каналов. Вообще всего здесь доступно для записи 14 каналов, и последние 2 канала — это каналы мастера. Я их не упоминал, потому что это стандартно для вшитых в пульты аудиоинтерфейсов. Все, что вам понадобится для начала записи, это скачать специальный мультибенд драйвер с официального сайта. Тут все как обычно. Заходим на сайт, ищем заветное название и качаем. После инсталляции выставляем в DAW нужный драйвер для записи, или же задаем пульт как устройство воспроизведения по дефолту для проигрывания треков на пульте. При воспроизведении не забудьте нажать клавишу плейбека с USB-шины на канале, который вы выберете для этой функции. Еще одним важным аспектом наличия здесь вот этого USB-разъема является наложение различных плагинов в режиме реального времени на входные линейки пульта. Довольно занятная функция, которая позволит совмещать ваши любимые VST и не только плагины с живой работой. Идем далее, и настало время поговорить о встроенном процессоре эффектов, представленной фирмой Lexicon. Давайте покрутим ручки и послушаем пресеты. Сейчас давайте послушаем эффекты. Вот так звучит микрофон сухой, без каких-либо эффектов на нем. Напомню, что мы все пишем на встроенную звуковую карточку в пульт. Откроем посыл где-то чуть больше 12 часов и перейдем к вариациям. Благо, их здесь всего 2. Это ревер, а также delay mode, крутя который можно добиваться различных звучаний. Вот. Ну и пройдемся по пресетам давайте с вами. Оставим дефолтное значение на серединке. Думаю, в принципе, этого хватит, чтобы сформировать какое-то представление о том, как звучат эффекты. Сейчас, кстати, у нас был room. Крутим дальше. Так. Далее у нас идет plate. Раз, два, три, четыре, пять. Раз, два, три, четыре, пять. Следом за плейтом идет room mood. Раз, два, три. 3, 2, раз. Следом идет play mood, plate mood. Раз, два, три, четыре, пять. Раз, два, три.
Далее идет Spring Reverb. Раз, два, три, четыре, пять. Раз, два, три. После Spring Reverb идет Gated. Раз, два, три. Раз, два, три. Пойдем далее. И далее у нас идет Whole Chorus. Раз, два, три, четыре, пять. Раз, два, три, четыре, пять. Далее следует еще один Whole, но это не Whole, это уже Plate. Это Plate и Chorus. Раз, два, три. Раз, два, три. После следует Delay. Это Whole и Delay. Тут можно добавить немного дилеев. Раз. Раз, два, три. Далее еще один дилей, это уже play delay. Раз, два, три. Раз, два, три. Какие звуки у нас тут повылезали забавные. Вот. Так. А также slap. Slap с подписью караоке. Звучит как-то так. Раз, два. Раз, два. Раз, два, три. Ой. Второй столбик открывается дилеями. Двухсекундный дилей. Двухсекундный дилей. Двухсекундный. Его можно гличить. Интересно. Поехали далее. Далее идет дилей мут. Раз, два, три. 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 Следующим идет ты. Раз, два, три. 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 Далее идет лоу-фай. Раз, два, три. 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 Четыре, пять. Три, четыре, пять. Четыре, пять. Четыре, пять. Четыре, пять. После лоу-фая идут хорусы. Вот это у нас студия хоруса. Раз, два, три. Раз, два, три, четыре, пять. Раз, два. За студию хорусом следует уже модерн хорус. Звучит он так. Раз, два, три, четыре, пять. Раз, два, три, четыре, пять. Раз, два. Продолжаем. Так, после модерн хоруса у нас тремоло. Ну да, слышно даже, меняется, что рейд у тремоло. Так, поехали далее. Раз, два, три. Это уже роутери. Так, а здесь давайте откроем побольше посылные эффекты. Ну да, роутери он и в Африке роутери. Поехали далее. Так, после роутери у нас вибрато. Раз, два, три. Так. После вибрато у нас вибрапан. Тоже такая вариация вибрато прошлого. Так. И последним у нас идет вот я услышал, идет фейзер. Раз, два, три. Раз, два, три, четыре, пять. Да, ну, как-то так. Ну а если вам не пришлись по вкусу встроенные эффекты, или же у вас вдруг есть свой любимый проц, звук которого вы хотите использовать, или же вам недостаточно вот одного эффекта, и вы хотите повесить какой-то еще один совершенно другой эффект, то для этих целей здесь имеются aux-посылы. К сожалению, на этом пульте есть только посылы шин aux, а возвратов тут нет. Но мы же с вами в поп-мюзике, поэтому мы будем делать лайфхаки. Все очень просто. С aux шин мы заводим сигнал на процессор, а с выхода процессора сигнал посылаем на вход стереолинейки. Таким образом, регулируя усиление стереолинейки, мы подмешиваем мокрый сигнал в микс. Поп-мюзик образовательный. Вообще, оксы довольно полезная вещь, и, в принципе, то, что здесь только есть посылы, обусловлено тем, что они обычно используются в качестве шин для подачи сигнала на мониторинг. Ну, как-то так. А теперь давайте проведем небольшой тест. Поскольку у нас сегодня в гостях такой многоканальный аудиоинтерфейс, то и будем мы на него записывать сразу много-много-много инструментов. Запись будет проводиться параллельно на несколько дорожек, чтобы на этапе постпродакшена можно было независимо редактировать все инструменты. Давайте посмотрим.
Ну что, друзья, сейчас давайте посмотрим, ну и послушаем, как работает вот этот пульт. В тесте мы его будем использовать как многоканальный аудиоинтерфейс. То есть напомню, что всего одновременно можно написать все вот эти 12 дорожек параллельно. Ну плюс еще есть 13 и 14 входной канал. Это мастер-шина, это стереодорога с мастером, но она нам сейчас не интересна. Мы задействуем сейчас 5 микрофонов сразу. Это 2 микрофона на кахоне спереди и сзади. Один микрофон вот этот сверху, который пишет мой голос, а также будет писать шейкер. Вот. Еще у нас приходит гитара, она заведена в линию, то есть и из гитары заходит пульт. И пятый input — это микрофон. Пишем все без эффектов и без эквализации для чистоты эксперимента. Ну а теперь давайте послушаем. Пусть опять дожди и холодный ветер, он уходит прочь от тепла и света. Не спеши, постой, погоди немного, но зовет его дальняя дорога. Что же ты ищешь, мальчик-бродяга, в этой забытой Богом стране? Что же тебя снова манит куда-то, что ты так ясно видел во сне? А куда идет он и сам не знает, видно уж судьба выпала такая. Может, все же есть мир мечтаний зыбких, может, кто-то ждет его улыбки. Что же ты ищешь, мальчик-бродяга, в этой забытой Богом стране? Что же тебя снова манит куда-то, что ты так ясно видел во сне? Вот так вот. Что в итоге можно сказать о Soundcraft Signature 12 MTK? Лично для меня этот пульт отличается от других наличием 12-канального аудиоинтерфейса. Все же обычно в пульты ставят двухканальную звуковуху и можно сказать, что для галки. А здесь у вас есть возможность писать небольшие бендики, а также делать поканальную запись тех же, живых выступлений. А вспоминая про тот же многоканальный плейбэк на все входные линейки, с такой штукой можно даже в студии, если что, поработать. За сим откланяюсь. Всем пока и до скорых встреч. Готовы? Попробуем, да? Сейчас. Так, запись идет. Ну а теперь давайте послушаем. Гитара в линию была. Стоп, что такое? Гитара в линии же. Что Сейчас гитара? будет смотреть микрофон. Да, давайте перепишем. Давайте сюда же. И про эффекты я не сказал, точно надо. Еще раз. Эффект. Да, давай.